Украина желает полноценного членства в Альянсе. В долгосрочном планировании Украине невыгодно быть вторым Израилем. Вопрос ведь НАТО не, не в том, что НАТО представляет какую-то угрозу Российской Федерации. Украина наша. Мы здесь надолго, мы здесь навсегда. Против этого выступала Франция. Франция не хотела вступления Западной Германии в НАТО. Украина желает полноценного членства в Альянсе. Это является стратегической целью, которая закреплена в стратегических документах Украины. Но, тем не менее, все понимают сейчас, что пока идет война, Украину в НАТО не пригласят. И даже если пригласят, даже если мы рассматриваем такую возможность, хотя она тем не менее является фантастической, то не ратифицируют. Многие страны просто не ратифицируют членство э, Украины в НАТО. А как мы знаем, как мы сейчас видели э, процесс вступления Финляндии и Швеции в НАТО, да, что могут пригласить... Да? но тем не менее вот этот процесс ратификации продолжаться может сейчас он уже продолжается фактически больше года, учитывая что Турция не хочет ратифицировать э, вступление Швеции в нато. в Финляндию они ратифицировали, а швеции нет И вот этот, этот процесс да, ратификации он может занять наверное даже годы. Вот в случае Украины, если сейчас в Вильнюсе, Украину пригласят. Поэтому вот это приглашение, конечно же, Украина ждет это приглашение. Тогда бы это дало возможность Украине начать двусторонние переговоры с, каждой, с каждым государством, с каждым членом НАТО по поводу ратификации этого, этого приглашения, да, этого украинского членства в НАТО этого не произойдет. Поэтому сейчас, конечно же, очень многие страны, особенно те, которые претендуют на то или иное региональное или глобальное лидерство, они ведут дискуссии о том, что предложить Украине. Потому что Украине что-то нужно предложить. Все это, все это прекрасно понимают, что что-то должно быть. Ведутся, есть, скажем, такие очень слабые предложения. К слабым предложениям относится, как бы, апгрейд того совета, который существует, совет НАТО-Украина, да, дать ему какой-то более высокий статус. Это, естественно, не устраивает ни Украину, ни самых ближайших политических. Союзников Украины это страны Балтии, это Соединенное Королевство. Это бы устроило бы Германию и США, да, и Францию, но это не устраивает прежде всего Украину. В долгосрочном планировании Украине невыгодно быть вторым Израилем, потому что, ну, во-первых, совершенно иная географическая ситуация. Да. Израиль практически полностью окружен недружественными странами, Украине это не нужно. Кроме того, изра... разница между Израилем и арабскими странами, особенно недружественными арабскими странами, которые его окружают, она гораздо сильнее, эта разница в культурном плане, да. в то время как... Украины, соседи Украины это и Беларусь, и Российская Федерация, культуры гораздо ближе. И вот это взаимопроникновение культуры, оно не будет никогда остановлено. В Израиле это сделать довольно легко, да? в Украине это невозможно. Кроме того, чисто политическая культура... Украины. Она мне кажется не, при, не приемлет тех ограничений, которые есть в Израиле по поводу безопасности. Это просто иная политическая культура. Украина развивалась в совершенно иной э, ситуации, в совершенно ином геополитическом пространстве, нежели Израиль. Израиль был изначально. Э, создавался да, после Второй мировой войны в окружении реально очень враждебных государств. И опять же, это не, дает, это не предоставляет Израилю полную гарантию безопасности, то, что она является таким вот колючим ежиком. И не нужно забывать, что Израиль, это официально не признано, но это ядерная держава. Опять же, у Украины ядерного оружия не будет. на данный момент, сейчас еще больше месяца да, до саммита НАТО, нет какого-то драфта, да, нет какого-то черновика, который же всеми согласован. Есть разные ведь интересы у членов НАТО. Да. Кто-то считает, что все-таки не нужно еще больше злить Россию. Да. Есть такие, до сих пор есть такие деятели, есть такие, есть такие люди. Есть те, которые говорят, что необходимо сделать вот такой храбрый геополитический шаг, который обоснован просто вот именно геополитическими соображениями. Да, может быть, мы не соблюдаем еще какие-то а, вот, правила вступления того или иного государства в НАТО. Может быть, вот можно как-то обойти какие-то правила, да? Но это, это вот нужно сделать такой как такой шаг веры, да? шаг геополитической веры. Но такая точка зрения находится в меньшинстве сейчас. В меньшинстве. Но э, что, касается, что касается контрнаступления, здесь еще такой очень важный момент. Было бы идеально, как мне кажется, для Украины иметь позитивную динамику контрнаступления во время саммита, э, саммита НАТО в Вильнюсе. Почему именно во время? Если это... Ну, я, конечно, не хочу рассматривать такую вероятность, хотя мы все равно должны думать о том, что если это контрнаступление будет неудачным, на саммите НАТО в Вильнюсе будет очень сильное давление на Украину по поводу, по поводу того, что нужно как-то договариваться с Россией, включая какое-то оставление каких-то территорий под контролем Российской Федерации. Но если, если контрнаступление будет удачным, и, предположим, мы не говорим о том, что вот прямо за это контрнаступление будут освобождены все территории, которые находятся сейчас под оккупированной или аннексированной Российской Федерацией. Но более-менее удачным и все это будут признаваться, что это было удачное контрнаступление. Но если оно закончится до этого саммита, то все равно будет давление на Украину, говорит, окей, вы вот уже получили что-то, а сейчас давайте садитесь за стол переговоров, да? и они будут говорить, конечно же, вот весной 22 года Украина была в таком не очень удачном положении для переговоров. Тогда Украина, скажем, проигрывала, да, были потеряны новые территории. Но сейчас-то вы показали класс, вы сейчас показали удачу, у вас сейчас лучшие переговорные позиции. Но все же давайте что-то начинаете обсуждать с Российской Федерацией. Но если будет именно во время этого контрнаступления позитивная динамика, тогда будет совершенно иной разговор с Украиной и с украинским руководством. Это давление все равно будет, оно никуда не денется, но оно будет совершенно иным и не таким интенсивным. Когда Германия вступала в 1955 году, в 1955 году западная Германия вступила в НАТО. Этому предшествовало что? Как мы знаем, этому предшествовало военное и политическое поражение Германии во второй, второй, второй мировой войне. Тогда же обсуждали, вот до 1955 года были обсуждения среди союзников, когда Германия все еще находилась под оккупацией. Да, это была оккупация стороны американцев, французов, британцев и Советского Союза. Обсуждали, что делать с Германией в целом. Одна из, один из планов это был полное разоружение. Германии и абсолютное нивелирование какой-либо военной угрозы со стороны Германии, что обозначало свертывание всей промышленности, которая могла бы даже теоретически работать на военную машину. Но Германия была разделена и победила та точка зрения, которая говорила, что необходимо включить Западную Германию в в военные военные структуры военные альянсы европейской и евроатлантической безопасности против этого выступала Франция Франция не хотела вступления Западной Германии в НАТО Франция не хотела перевооружения Германии но, тем не менее, и, кстати, Соединенные Штаты Америки также очень скептически относились к тому, что Западная Германия становится членом НАТО. Но нужно понимать, что в то время, это начало 50-х годов, США еще не было, той, скажем, тем крупнейшим, наверное, в мире геополитическим игроком. Да? Это было... Ну, значимость, значимость Соединенных Штатов Америки была ниже, чем сейчас. Но тем не менее они выступали они очень скептически относились. Но тем не менее потом руководство руководство Соединенных Штатов Америки все-таки убедили в том, что необходимо включить Западную Германию в архитектуру Евроатлантической безопасности именно Западная Германия вступила. Что интересно, что вступила только, как мы сейчас понимаем, часть Германии. Да? И Восточная Германия только после воссоединения с Западной, восстановления э, территории э, Германии, смогла тоже стать частью НАТО. Украина могла бы попытаться сыграть э, или предложить вот такую карту, да, что может быть не вся часть Украины входит в НАТО, но тогда нужно признать, то, что некоторые части, некоторые территории Украины не вернутся в Украину какое-то определенное время. Они могут вернуться потом, но это нужно будет признать. Но сейчас ведь даже нет четкой границы разделения. Это, кстати, граница фактически существовала в той или иной степени до, до февраля 2022 года, да, когда был аннексирован Крым и когда была какая-то линия соприкосновения, соприкосновения более-менее определенная да тогда можно было бы говорить а давайте вот сделаем а, такой шаг как было сделано в германии но опять же я не думаю что и украинское общество и украинский политикум пошли бы вот на этот шаг сказать что окей эти территории мы временно не контролируем просто признать что есть такая вот граница по которой можно опустить железный занавес. Все-таки никто бы на это не пошел, как мне кажется. И сейчас, мне кажется, никто не пойдет по многим причинам, хотя бы потому, что эта граница сейчас все время двигается. Я сейчас не ожидаю каких-либо серьезных операций, психологического влияния. Которые бы Россия могла бы реализовать до э, саммита в Вильнюсе. Одна из причин, дело в том, что вот вся эта пропагандистская машина и машина скажем, гибридной войны или политической войны Российской Федерации, она довольно ос, она, э, ну, ослаблена все ресурсы сейчас уходят на, на, иные вещи. В основном сейчас Российская Федерация и та машина гибридной войны занята тем, чтобы предотвратить или разорвать вот эти потоки оружия в Украину. Вот это сейчас просто основная цель, по которой они бьют. А проводить еще какие-то операции, я думаю, что у них просто не хватает ресурсов. Они, может быть, и хотели бы, но просто у них сейчас нет ресурсов. Все-таки это, ну, это мощь, мощь пропаганды, она не является бесконечной. У них тоже есть какие-то ресурсы, и просто они сейчас не могут их отвлечь на, на, на какое-то иное направление. В Венгрии, скажем так, если в Австрии протестами против поддержки Украины занимаются маргиналы, потому что от, от руководства мы не, не можем от австрийского руководства ждать какой-то реальной сильной поддержки, но и с другой стороны она, Австрия не будет, не будет подрывать консенсус евроатлантический в отношении необходимости поддержки Украины. Венгрия ведет свою собственную игру, и там даже не эти маргинальные группы занимаются подрывом этого консенсуса, а само правительство. И оно действительно, это сейчас это такой... Я бы не стал бы, может быть, говорить, что это стало государством изгоем, но это где-то вот на пути. Динамика такая, что Венгрия идет на путь страны изгоя. И, но с другой стороны, что интересно, может быть, чисто в символическом плане, в Венгрия очень редко в своей истории, особенно недавней истории, во время каких-то больших конфликтов, затрагивающих Европу, выступала на правильной стороне истории.